камина у нас чешская топка Ромотоп. Очень хорошего качества, достойная топка. И сделан гибридный режим отопления. То есть можно использовать за счет решеток конвекцию для быстрого тепла. А здесь в основе у нас шамотные плиты. С нашей стороны мы такое предложили решение, так как альтернативные материалы, то есть теплоемкий шамот, плиты, с ними были определенный дефицит, и мы сами сделали шамотные плиты. Вопрос по плитам, то есть до какой температуры? Ну, сейчас у нас 22 градуса, то есть и облицовка, в принципе, той же комнатной температуры. Так, у нас прошло где-то полчаса времени. 26 градусов. Также у нас пол. А вот уже облицовочка у нас в районе 40. Вот, уже ближе к решетке. Все 50 будет. По количеству углей можно определить, что то есть, минимальное здесь количество топлива сожгли. Килограмма 2-3. Здесь именно вот гибридная система, то есть мы установили конвекционные решетки. Решетки, кстати, такие не совсем стандартные, очень стильные, с регулировочками. То есть если мы перекрываем воздух, вся наша энергия, она пошла в огнеупор, то есть теплоемкий материал. Открытое, то есть мы получаем эффект быстрого тепла. И подведем результаты, то есть у нас получилось при вот этом минимализме стиля сочетать функции камина, то есть решеточки открыты, все у нас напрямую. Летом мы не перегреваем помещение, у нас все уходит в трубу. Закрываем решетки, как бы это банально не звучало, маленькие решеточки, но они решают. И все, и у нас греется наша камина-печь. Вот это действительно полноценный камин с функцией печки. И наслаждаемся теплом. В общем и целом, если у вас есть мечта, белорусское печное общество и наши мастера готовы ее реализовать. Обращайтесь.